А, ты пришел, бля, я думал, ты пойдешь купаться. Такой отошел на меня, посмотрел, что я делаю. Сижу тихо, вернулся. Макс, ну иди купайся, ладно. Купаться пойдешь? Там купаться можно, иди купайся. Иди. Идешь? Ну вон там купаться можно. Иди, иди. Я подожду тебя, не уйду. Все, погнал. Надо подойти к нему. Жалко, что нельзя паузу ставить. Ты купаешься уже?